С вами шеф-повар Жак и мой верный помощник Валентина. Сегодня догадайтесь, что мы готовим Национальное украинское блюдо, которое образуется от слоя колы. Что же это может быть? Маршированные голуби. Не, мы еще не такие гурманы. Это голубцы. Деголубки, кралечко. У -у -у. Итак, для наших голубки нам внутри Итак, нам нужны свежие помидоры две штучки. Морковочка. Три-четыре чек... штучки. Цибулька. Цибулька две-три штучки. Чесночок. Три-четыре зубочка. Томатный сок, кетчуп, томатная паста. Оливковое масло. Можно также использовать подсолнечное. Один из самых главных ингредиентов. Фарш наполовину говяжий, наполовину свиной. Так? Пол, полкило. Также нам понадобится качан капусты. Точно. И качан капусты, которые мы кладем в горячую воду на 10 минут. Для того, чтобы листики стали мягкими. Вырезаем кочерышку и срезаем твердую часть. Итак, готовим. До скорой встречи. Еще рис. И рис обязательно. <смех> <смех> Без риса никуда. Вот у нас уже проваренная в горячей кипя, кипящей воде э, кап, качан капусты, из которого мы вырезаем кочерыжку и разделяем э, на э, листики. При этом срезаем э, вот эти вот огурения. Э, а морковь натираем на мелкой терке. А морковь натираем на мелкой терке. Итак, вот. сегодня у нас специальный гость программы. Наша бабушка! жаловать. Так, продолжаем. Вот у нас э, начищенная порезанная мелкая цибулька, которая идет в фарш. Вот чесночок, который мы потом выжмем на, соков... на чеснок... чесноковыжималке. выжималки. Так, обратите внимание, запаренный рис, три четвертых стакана, который сейчас э, должен э, набраться, э, разбухнуть, а мы его пропарим и отварим. Бронслава, это слов о том, как приготовить настоящее украинское валюте. Все правильно, все правильно, все правильно. Итак, мы работаем. До скорой встречи. Кино. Несколько слов о том, как сделать хорошие голцы. Итак, мы приступаем к фазе формирования правильного фарша. Итак, для этого у нас есть полкилограмма фарша, который мы выбрасываем в кастрюльку. А какого фарша? Это должен быть микс свина говяжий Это самая лучшая смесь. Значит так, разминаем, разминаем, разминаем. Сюда мы добавляем. Заранее прихваченный э, лук и морковку, которую мы поджарили до э, мягкости на оливковом масле. Мы выбрасываем это сюда. Покажи мам. Это мы вот фаршируем. Сейчас делаем фаршик. Фаршик, фаршик правильный. Ух ты, если бы... Да это не все. Сюда же на чеснока а -а -а чеснокодавилке мы выдавливаем. Раз, два. Валентина, не поможете мне? мне грустно. Почему же? Ага, все понятно. Добавим еще немножко. Так, где наш ножик? Немножко сюда. А сейчас я добавлю. И теперь мы это все что должны перемешать, посолить и поперчить. По вкусу. Боже, Итак, Валентина, что я вы хотите добавить? Я не могу вам это не показать. Посмотрите, какая да, вчера... красота. Чудеса. Итак, сейчас мы приступаем к перемешиванию всех ингредиентов. Это наш рис, который мы запариваем, уже можно. и уже он готов. Итак, э, оператор Валентину, да. нам предстоит перемешать, поэтому до скорых встреч до следующего включения. Итак, дорогие друзья, вот процесс упаковывания нашего чуда фарша в листочки. Аккуратненько, нежненько заворачиваем. Края загибаем конвертиком и чудесный прекрасный голубчик отправляем в нашу кастрюльку. На дне кастрюльки лежат листики капусточки. А для чего? Это для чтобы не подгорели наши голубчики. Этот процесс немножко рутинный и монотонный, поэтому до новых встреч через минутку-другую, когда наш э, котелок будет полон. Итак, до встречи, Валентино! Скажи... выпуск мы сегодня готовили голубцы всем пока У -у -у. и последний кадр конечно же блюдо всем приятного аппетита и на бабушку ага. всем пока до новых кулинарных встреч